Попробуй найти Джейсона Вурхиза в лесу. Уровень супер сложно. Первый раунд. Если у тебя не получилось найти его в этом раунде, нужно подписаться на канал. Второй раунд. Джейсон Вурхиз был тут. Поставь лайк, если хочешь продлить жизнь. Третий раунд. Если ты не нашел его раньше времени, то напиши в комментариях Джейсон, чтобы победить.